Привет, это я, Антон. А это кошка Маська. Или, как мы ее называем, подушка Маська. Как вы видите, моя голова сейчас на ней. Я вам буду показывать, как заставить кошку полежать на вас. Первый урок. Самое главное, чтобы она лежала на одеяле. Вот смотрите. Сейчас я поставлю камеру. Хотя, знаете что, лучше пусть она будет у меня в руках, камера. Давай, Маська, давай, Маська. Ай. Ну, этот способ не получается, поэтому можно по старинке. Вот так вот. Видите? Она на мне сейчас лежит. И самое главное, нужно ее поглаживать, чтобы она не слезла.